Донбасс Арена, которая вміщає сьогодні 42 дві тисячі, є сбить примірно точним зрителі, тому що повна місіма 50 тисяч, а сцена забирає порядку васім. Це не кажучи про тих зараз виконавців, які з'явилися на стадіоні та подивись українські народні традиції зараз. Дивиться весь світ, тому що дійсно нас показують зараз по всьому світі, і всі дивляться, як щасливо переживає красиво. Ви подивіться, в якому красивому граційному танці зараз ми святкуємо відкриття Донбас Арени. Здорово, поистине здорово. Я не уверен, что именно эти танцоры-волонтеры, я уверен, что это профессиональные исполнители. У меня есть информация, что некоторые из них приехали из разных уголков Украины. Что вообще чтобы... еще было из Донецка, если не помню. Большинство из них было из Донецка, да, но из разных уголков Украины есть несколько представителей, но, которые изъявили желание танцевать этот массовый гопак. Хотя я думаю, что... Знаешь, я, честно говоря, нас... Не верю в то, что когда-нибудь в Украине смогут сделать такое величайшее действие с такой количеством участников. И самое интересное, что все только начинается. И у Прекрасно. Поскольку нас, может быть, смотрят все страны мира, мы хотели бы сказать на э, всех языках мира, что нам очень нравится то, что сейчас происходит на Донбасс-арене. Украин чемпион! Я, я більше не знаю, я краще буду українською, тим більше зараз така красива тема. Бач карта України, яку зараз виклали волонтери допомогою цих. Така ідея сама по собі цікава книжка, так яка розкладається, вона може і сяяти і показувати. Ну, Действительно приятные, красивые речи и, главное, креативные. Действительно, современное, красивое действие. Очень здорово. Очень здорово. Ну, а если вдаваться немного в детали, то должен отметить, что это не так-то просто танцевать на э, футбольном газоне. Тем более, таком замечательном, который находится на донбасс ну, Я, я уверен, что ты начитался очень, очень много. Да, я могу себе уявить, зараз, как сейчас, как за сердце, все, кто за качество газона, девчата в каблучках а, показывают... Вот, ты посмотришь, как... украинский красивый танок «Волчок». Очок. Так. Супер, а это танец, как называется? Вот это взагалі елемент його пока. Супер, А це фініш. Або Нет, это называется. Бегунцы, так, так, я, я чую про бегунцы. Слушай, но э, нужно сказать, что мы сегодня с Юрием, дорогие наши зрители, решили э, не мешать вам наслаждаться шоу, но тем ну, не менее я рассказывать о некоторых подробностях, которые, возможно, будут вам интересны. Вау! молодые обличия, и абсолютно энергийные. Итак, волонтеры, которых мы здесь видим, это полторы тысячи людей, которые самостоятельно по первому закупку. Он они готовились порядка четырех месяцев. В Четыре середине есть Можно люди дня. различных возрастов. Самому молодому 12 лет, самому взрослому 55. Есть люди из-за рубежа. Из, из России, из Молдавии, из а, Белоруссии, но из тех, которые недалеко. Браво! Супер! Хочеться аплодувати, ще раз аплодувати організаторам. Такий красивий початок сьогоднішнього дійства. І це тільки початок, зверніть увагу, знову залунали темпоритмічні удари. І Зараз ми з вами побачимо новий сюрприз від організаторів. А ви видите щасливі лица э, людей, которым посчастливились попасть внутрі арены. Ібо білети були розкуплені в рекордные сотки. Ще один рекорд Донбасса Ред. До речі, зверніть увагу. Каждый зритель, который пришел на Донбасс-арену, получал в качестве сувенира фонарики. Мы с тобой видим сейчас по периметру... О, Боже! Посмотри на так, этот фильм. Это, замечательно. Это, это красиво. Запомните эти мысли. Ну, а потому, сейчас, по-моему, пришло проверить. время. Это так. Торжественный момент. Так, это сейчас напоминает оркестр э, шахты из имени за совершенно так, верно. Один из лучших шахты. оркестров шахты. шахты. Они сейчас, если не выходят для того, чтобы была официальная на сегодняшней церемонии. Но э, нужно сказать, что эти люди опытные, они довольно регулярно, я думаю, исполняют фигуры массовой хореографии, но здесь смотрятся как нельзя более кстати. Да. Погляньте, як сяють обличчя всіх хто зібрався зараз на трибунах Донбас-Арени. Вони не знають, що нового чекати від організаторів, який новий сюрприз, нова подія сьогодні вражатиме їх, щоб вони запам'ятали цей день до кінця свого життя. Отже, увага! Зараз ми з вами почуємо, я так думаю, що почуємо добре відому і знайому всім нам мелодію. Але спочатку... До речі, перш ніж це станеться. Буквально кілька слів власне про а, сам стадіон. Він має розмір 105 на 68 метрів. І, І по центру стадіону установлює наш оркестр. Звісно, пані та панове. Будь ласка, привітайте. Президент України Віктор Ющенко та дружина президента Катерина Ющенко. Please welcome the President of України. Viktor Yushchenko, and his wife, Kateryna Yushchenko. The head of the Verkhovna Rada, Volodymyr Litvin. chairman of the Rada, Vladimir Litvin. Premier Minister of Ukraine, Yulia Tymoshenko. The Prime Minister of Ukraine, Yulia Tymoshenko. The leader of Party of Viktor Yanukovych. The leader of the Party of Regions, Viktor Yanukovych. <clears throat> Pani panovi, laska, Ladies and gentlemen, please rise for the Ukrainian national flag and anthem.